Нахиба, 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 нах. Меня зовут Саша Казинец, я один из двух основателей мастерской «Май». Наша мастерская занимается производством и дизайном мягкой мебели. Я вообще из Крыма, вырос в Феодосии. 12 лет я живу в Киеве. До того я пожил в Черкасах, потому что ну, вот мои родословные корни берут свое начало частично оттуда, частично из Крыма. Поэтому меня занесло после школы в Черкасы. Я поучился там, потом перевелся в Байчука. В Украине существует очень большая пропасть между производственниками и дизайнерами, то есть эти две профессии они практически несвязуемы в редких случаях, поэтому как бы реализоваться как предметный дизайнер не представлялось возможным. где-то с полтора года назад я встретил э, Сережу. Ну, се Сережа занимается больше производственной частью, он, собственно, конструирует э, и занимается непосредственно изготовлением мягкой мебели. Я принимаю в этом тоже участие, но больше как Подсобник. Моя же роль заключена в работе с клиентами, в менеджменте всей мастерской, организации рабочего пространства. Типичный рабочий день на самом деле не типичен. Абсолютно разноплановые задачи: от подбора материалов, от коммуникации с клиентами до производственной составляющей. Все зависит исключительно от тебя, от твоего подхода, бдительности и качества исполнения. Поэтому, конечно, большое удовольствие воплощать это от идеи до конечной реализации. Ну, у меня было несколько попыток воплотить свои э, какие-то идеи в жизнь, реализовать. Ну, я сталкивался с определенными трудностями, непониманием, нежеланием и так далее. Вообще-то я являюсь большим поклонником такого советского наследия, советского модернизма, если говорить об архитектуре. Вот, собственно, все исходящее из этого. Все веяния, начало этой всей эпохи модернизма, ну это все меня очень вдохновляет. Ну, наверное, вот это изделие как часть этого, потому что в нем можно рассмотреть какие-то советские, наверное, баухаус какой-то частично что-то такое. Это, это железный занавес, но если посмотреть глубже, посмотреть на архитектурную школу, на дизайн, который культивировался в то время, то в этом заключена очень большая эстетика от начала работы в мастерской я хожу в мастерскую. То есть это такая великолепная отдушина в повседневности, потому что работа довольно медитативная. Я получаю Безумное удовольствие. В общем-то, я наполняю свои эмоции вот, собственно, этим, потому что предыдущие несколько лет, когда я безумно к этому тяготел, у меня не было этой возможности прикасаться к материалам, там, может, что-то делать, воссоздавать какие-то свои идеи. То есть сейчас у меня это есть, и, ну, в общем-то, я часто наполняю свой досуг именно этим.